Привет всем большим и маленьким любителям посылок из Китая. Сегодня у меня очередная посылка с Алиэкспресса. Внутри находится процессор, который называется Core 2 Duo T9400. Предназначен он, по моей задумке, во всяком случае, для вот этого ноутбука. Это достаточно старая модель. Называется она Fujitsu Siemens Amila Li 2727. Вот такой вот ноутбук. Приобретался даже не помню сколько лет назад. Для его апгрейда, в общем-то, его конструкция как нельзя лучше подходит. Так, внутри здесь больше ничего. У этой модели очень просто производится доступ к процессору, то есть откручивается с нижней стороны крышка стандартная, которая открывает доступ к оперативной памяти, и там же, собственно говоря, радиатор охлаждения, то есть система охлаждения процессора и графического чипа. Вот. Отвинчивается там 3 или 4 винта, и, в общем-то, доступ осуществлен. Так, здесь все достаточно стандартно. Немножко термопасты и сам процессор. Вот здесь его маркировка T9400. T9400. Все остальные, ну, из понятного 2.53 это частота. Это, видимо, какой-то кэш какого-то там уровня, 6 мегабайт. И, видимо, 1066 это частота шины. Или я, может быть, могу ошибаться. Так, посмотрим на ножки процессора, как он у нас доехал из Китая. Ну, насколько мне видно, через видеоискатель все, в общем-то, четко. Все ножки ровненькие. Никаких повреждений. Все чистенько и аккуратно. То есть процессоры поставляются в очень хорошем состоянии. Ну, естественно, сам кристалл нужно будет обезжирить спиртом. И, в общем-то, перейти к установке. Вот сейчас я вскрою ноутбук и продолжим. Перевернул ноутбук. Собственно говоря, вот эту крышку нужно всего лишь отвинтить и вскрыть. И появится доступ к системе охлаждения процессора и, в общем-то, ко всем основным местам, которые могут быть интересны. Это если вы соберетесь менять память оперативную. По стандарту у данной модели было, ну и сейчас стоит две планочки по 1 гигабайту DDR2. Их имеет смысл, в общем-то, заменить на 2 планки по 2 гигабайта. Потому что я сомневаюсь, что в данной модели будет видеться 8 гигабайт. Оперативную память я, к сожалению, сейчас заменить не смогу, поскольку таких планок у меня сейчас нет. Поэтому память оставим на месте оперативную. А вот с процессором попробуем произвести замену. Также в данном ноутбуке Wi-Fi модуль, почему-то подключен к нему только одна антенна. То есть у модулей, ну, те, которые я видел, 2 антенки.
но задействована только почему-то одна. Не знаю, с чем это связано, может быть вы знаете. Так было по умолчанию, в общем-то, после покупки. Так, вот, собственно, крышечка сама. И вот обнажена сама система вот этого охлаждения. Здесь процессор, здесь графический чип. Это радиатор, который охлаждается. Вот две планочки памяти оперативной. Планочки памяти Hynix. Да, и что касается Wi-Fi модуля, вот здесь модуль. К нему я уже пробирался и подключил второй провод. Видите, тут, если вам видно, здесь желтый оттенок. Вот этот провод имеет. Это вот, который я докупил специально, чтобы подключить вторую. А вот это стандартный провод, он такой белого цвета. Вот здесь крепление. Он был по умолчанию. Так, ну что ж. Ну и сам модуль я заменил, потому что здесь был какой-то старый стандарт BG, то есть даже не было стандарта N, то есть меньше 150 мегабит. А сейчас тут модуль. Заклеил я здесь резиновой такой штучкой. Ну, в общем, со стандартом N до 300 мегабит, что, в общем-то, вполне достаточно. Так, ну здесь нам нужно открутить раз, два, три винта у процессора. И здесь вот два маленьких винтика у графического чипа. Чем, собственно, я сейчас и займусь. Вот этого разветвления антенн здесь не было по умолчанию. То есть был один только провод, он уходил аккуратненько куда-то там. И, в общем-то, вот это вот, собственно, сделал я лично своими руками, потому что, ну, не знал, как его проложить половчее. В общем, здесь он так и расположен, может быть, не очень хорошо, но по-другому я не придумал, как это сделать. Как-то возле памяти все это, да, не очень здорово, но по-другому я никак не придумал. Так, начал с третьего, это опрометчиво. Здесь традиционно все пронумеровано: 1, 2 и 3. Так, третий пропустим. В принципе, сильно с этим заморачиваться не стоит, возможно, потому что здесь винтики подпружинены. Поэтому особо повредить процессор, я думаю, вряд ли удастся. Ну, если вы никуда не торопитесь, то делайте это постепенно. И откручивайте, и прикручивайте. Ну, вот вроде бы все уже. Да, можно уже снимать аккуратно. И здесь еще один винтик, по-моему. Крепит он или не крепит? Нет, не крепит. Вот такая
система охлаждения здесь. Вот это местечко процессор охлаждает. Так, какие-то волосы здесь. Хотя тут довольно-таки чисто. Особой пыли тут я не вижу. Так, систему охлаждения отложим. Вот, собственно, сам процессор. Тут вот наклейку, как она с фабрики была сюда приклеена, никто ее не трогал. Сейчас ее нужно будет удалить. Так, аккуратно это сделать не удается. Все тут присохло. Так, ну ладно. Откажемся от мысли аккуратного удаления наклейки. Ну что, наклейку я отрезал и убрал. Спиртом, в общем-то, она достаточно легко размягчилась и снялась. Вот эти остатки наклейки самого процессора старого. M533 называется Celeron. Так, здесь вот не совсем понятно. Ну, наверное, вот сюда. Да, вот сюда поворачивается. И процессор освобожден, так сказать, от занимаемой должности. Старый селерончик мы положим в коробочку от процессора, который к нам приехал. Отслуживший свое. Так, и попробуем вставить новый приехавший проц. Оп, все, он сел сразу, поскольку все ножки были ровные, не поврежденные. Поворачиваем обратно замочек, который закрывает, собственно. И сейчас буду обезжиривать этот процессор. Еще раз пройдусь по видеочипу с помощью спирта. Так, давайте начнем с процессора снова. Достаточно тщательно все это сделано. Так, теперь нужно будет нанести термопасту. И совсем чуть я не забыл. Нужно же еще вот эти вот места очистить от остатков старой термопасты, которая не такая уж и старая. Вот еще она даже не засохла. В общем, подготовить систему охлаждения. Так, здесь лучше
орудовать дисками для смывания косметики женскими или какими-нибудь салфеточками, потому что ватные палочки здесь как бы не так хороши. Попробую воспользоваться вот этим присланным китайцами пакетиком с термопастой, потому что на вид она выглядит как, вот, в общем-то, та серая термопаста, которую я использую, тоже купленная на Алиэкспрессе. Думаю, что это, в общем-то, одно и то же. Да, внешне она очень-очень напоминает. Так. Небольшое количество выдавил. Теперь пластиковым инструментом каким-то можно ее распределить. А можно не распределять, потому что, в общем-то, сам радиатор все равно придавит и размажет термопасту. Так, большое количество не требуется, я даже переборщил, в общем-то, немного. Упс. Так, выронил маленький пластикового помощника. То кажется мало, то кажется много. Давайте уже. Так, излишки надо так, испачкал термопастой корпус даже. Так, ну, наверное, вот таким вот образом я пока оставлю. Так, еще сейчас подровняю по краям с помощью спирта. Вот эти излишки можно убрать. Очень аккуратно получается вот как раз края обрабатывать смоченной палочкой для ушей. Так, и здесь то же самое сделаю. Чтобы через край, когда придавится, все это не выдавливалось сильно, а только там, где это необходимо. Так, испачкал. Не люблю, когда вот эта поверхность процессора вся заляпана термопастой, поэтому можно протереть еще разок. Ну все, достаточно аккуратно, я думаю. Так, здесь пыли немножко соберем. И, в общем-то, буду сейчас возвращать систему охлаждения. Саму систему охлаждения, естественно, мазать не буду. Это чрезмерное количество термопасты. Просто возвращаю на место.
Не спеша, аккуратно возвращаем на посадочное место. Вот как-то так. Да. Начну прикручивание с процессора на этот раз. Не сильно соблюдаю количество оборотов. Все, второй у нас зафиксирован. Третий тоже. И отстающий первый тоже зафиксирован. Так, теперь у графического чипа возвращаю два винтика. Да, в этом плане данная модель, конечно, для апгрейда просто создана. Все очень просто. Всего 5 винтов и, в общем-то, система охлаждения снята. Здесь же добавили две планки памяти по 2 гига каждая вместо по одной. Заменили старый Wi-Fi модуль и, в общем-то, у вас обновленный ноутбук. Так, это у нас тут все чисто достаточно. Особой пыли нету, поэтому так, возвращаю на место. Защелочки закрыты. И теперь можно попробовать произвести первое включение. Так, чем я, собственно, сейчас и займусь. Итак, вернул в рабочее положение, подключаю кабель, поскольку вы видели, что аккумулятор у ноутбука давно умер, поэтому он используется как стационар с использованием питания. Ну и включаем. Оп. Видите, с моей подставки он соскочил. Так. Торжественное включение немножко не удалось, поскольку я еще забыл запитать сам адаптер, в котором он был подключен. Ну вот, загорелась лампочка зеленая вот здесь, и она отключилась. Что-то пошло не так. Повторно пытается запуститься. Вот сейчас я вам покажу, лампочка зеленая горит. Но загрузка не начинается. Сейчас я подержу кнопку Power, чтобы он погас. Так, на всякий случай отключу энергию. На несколько секунд снова подключаю. Сам он почему-то загорается без кнопки. Загорается, точнее, лампа, которую я вам показывал.
Нет, и компьютер не стартует с данным процессором. То есть не может он, видимо, стартовать. Изображения никакого нет на экране. Включился радиатор. Но на экране ничего нет. Так, ну думаю, бессмысленно дальше продолжать это. Подключу ноутбук. То есть с этим процессором Core 2 Duo T9400 данная модель ноутбука работать не желает. То есть это процессор не для этого ноута. Поэтому вставлю сюда процессор Celeron M900 от другого ноутбука, который я, в общем-то, проапгрейдил успешно до Core 2 Duo T6670. Там заработал у ноутбука Dell. Vostra 1015. Вот, апгрейд я вот здесь, в общем-то, вам могу показать в конце этого видео. Вот, а сейчас буду разбирать снова и установлю сюда M900. Вот M900, который у меня остался в запасе от ноутбука Dell. Он несколько шустрее того Celeron, который был в этом Fujitsu Siemens. Вот его маркировку можете посмотреть. Вот здесь 900. У него 2,2 частота. В общем, процессор немножко поинтереснее, чем тот, что стоял в этом Fujitsu Siemens Amila Li 2727. Так, ну снова все придется снять и поставить этот процессор новый. Новый для этого ноутбука. Удалил я систему охлаждения. Так, удалю теперь термопасту сегодня приехавшего T9400, который, к сожалению, не подошел данному ноутбуку. Чтобы он не хранился в термопасте, лучше, когда он еще зафиксирован держателем, лучше удалить и извлечь его уже чистеньким, готовым к дальнейшему использованию где-то в другом компьютере. А точнее, естественно, лэптопе, ноутбуке. Так, теперь откроем его крепление. Аккуратненько извлечем обратно. Положим его в коробочку, где хранился Celeron 900. И Celeron попробуем сюда вставить. Так, все. Celeron вставлен. Когда ножки все не гнутые, то он прям проваливается туда.
очень приятно. Так, это мы отложим пока в сторону. Ну что ж, нанесем на Celeron также термопасту после обезжиривания. И снова поставим все по новой систему охлаждения. Небольшое количество термопасты сейчас распределим. Вот столько, думаю, достаточно будет. Даже с избытком. По краю я термопасту удалю. Система охлаждения тоже лучше ее убрать. Так, лучше это сделать начисто. Ватный диск нам в этом помог. И возвращаем на место. Все, винтики докрутил до конца. Возвращаем крышку. Хорошо, что в прошлый раз я не стал закручивать. Итак, тестовое первое включение. Подключаем кабель. И запустится ли он с Celeron 900. Ну, это уже гораздо лучше. Запускается Windows. Да, тут все в порядке.
процессор от ноутбука Dell Vostra 1015 сюда подошел. То есть можно или купить Celeron 900 или Celeron M900, он еще по-другому называется. Либо, в общем-то, если у вас откуда-то он появился, но, может быть, вы купили его где-то на барахолке. Так, зайдем в панель управления. Вот даже здесь установка драйвера для устройства успешно завершена. Celeron CPU 900. Сейчас я вам поближе попробую показать. Вот видите, 902,2 ГГц. То есть уже мы видим, чтобы изменения вступили в силу, нам предлагают сделать перезагрузку. Перезагрузимся. То есть все в порядке. Небольшой апгрейд. Сейчас я затрудняюсь сказать, на сколько процентов. Там на самом деле прибавка не слишком большая. Я думаю, что процентов, наверное, на 20, может быть, он от силы более производителен, чем старый Celeron. 540, да, мы, по-моему, изъяли. Вот, 900 чуть пободрее, но, в общем-то, не такую я планировал замену произвести. То есть хотелось такого качественного прорыва в производительности по процессору. Но, видите, не удалось. Не поддерживает он такой процессор. Возможно, нужно было поступить иначе. Возможно, T9400, который я пытался вставить сюда, нужно было попробовать вставить в Dell Vostra 1015. А T6670 Core 2 Duo попробовать поставить сюда. Возможно, я этим еще займусь в каком-то в не очень отдаленном будущем. Если не найду применение этому процессору T9400 где-то в другом месте. Так, зайдем в панель управления, докуда я не дошел в прошлое включение. Первое. Система и безопасность. И раздел «Система». Да, все в порядке. Мы видим Intel Celeron CPU 900, 2,2 Гц. Все в порядке, видите, оперативной памяти суммарно 2 гигабайта, две плашки по 1 гигабайту каждая. Вот такая ситуация. Не очень удачный апгрейд, то есть более точно. Сейчас я попробую сказать, на сколько процентов апгрейд произошел. Узнать уточнил информацию. Оказалось, что Intel Celeron 900, который я установил сейчас сюда, производительнее Intel Celeron, точное название у модели M540, 1,86 ГГц. Он более производителен на 25%. То есть, в принципе, чуть-чуть заметить это, в общем-то, в каких-то задачах можно. Поэтому, вот такая наполовину удачный апгрейд процессора. То есть, процессор, да, заменен, но, в общем-то, производительность не такая скакнувшая вперед, как я, в общем-то, планировал. Если вам понравилась эта попытка апгрейда, поставьте, пожалуйста, лайк внизу под видео. Не судите строго, не всегда это удается. То есть, видимо, что-то я не дочитал в спецификациях, на что можно заменить процессор Celeron M540. И, в общем-то, поэтому пришлось вот такое нечто промежуточное, довольствоваться промежуточным апгрейдом. Но в любом случае я вернусь к оперативной памяти, скорее всего. Поэтому, возможно, будет еще одно видео, посвященное данному устройству, которое называется Fujitsu Siemens Amila Li 2727. Спасибо за просмотр этого видео. Всем пока.